Друзья, у многих встает вопрос, как одному установить топку, если вам необходимо вывести трубу под углом 45 градусов. Да, это довольно сложно, так как топка уже выставлена. То есть вот стоят отметочки на случай, если придется двигать. То есть топка стоит ровно так, как она должна уже стоять. Но нам необходимо установить трубу и вывести ее. Соответственно, что нужно сделать? Вы поворачиваете вот этот отвод под 45 градусов к себе и заводите его в трубу одной стороной. Затем просто поворачиваем эту трубу одной рукой и потом подтолкнем трубу, и она зайдет.